А більш ширша тема у нас фігуруватиме. Звісно, ж з нами на зв'язку професор політичних наук університету Борилан Зієвханін. Здравствуйте. Вітаю вас, колеги. Бачите, як в нас ми так помінялися трішки мовами. А я наскільки розумію, можу спілкуватись українською зієвою та повільно, і ви зрозумієте мої питання. Я розумію українську добре. читаю, навіть пишу супер. 에, спілкуватись на професійний термі. Мені трохи важко. Бо я буду відповідати російською, якщо ваша супер. Власне. От і затвердили, як то кажуть. В армії оборони Ізраїлю поінформували, що в результаті авіаудару ВПС Ізраїлю в Бейруті був ліквідований Ібрим. Кубаїці також інші командири ракетних сил Хезболи. Як зазначили в Цехалі, Ібрагім Кобаїці командував кількома ракетними підрозділами Хезболи, у тому числі підрозділами сукоточних керованих ракет. І зокрема, відповідав за запуск у бік Ізраїлю. Також він мав тісні зв'язки з військовим керівництвом Хезболи. Зі свого боку, Хезбола підтвердила загибель Кубаїці. Ліванське угруповування не зазначило причини смерті одного зі своїх командирів, але факт, нібито підтвердили. Знаєте, я направду вам одразу поставлю запитання, яке виходить з цієї історії. А ракетні обстріли території Ізраїлю не припинились, бо буквально вчора ввечері я свіжі відео переглядаю від своїх друзів. Знову ж таки, система Купол працює, бо дякувати ефективно зі. Але ще скільки і кого треба ліквідувати для того, аби Ізраїль жив спокійно. Okay. Если я вас правильно понимаю, вся предыдущая информация была предисловием, а главный вопрос вот последний. Да. Кого еще там нужно ликвидировать? Да. Ликвидировать нужно террористическую группировку Хизбалла, командование и военную информацию. На практике по-другому нет никаких других вариантов. На самом деле, если позволите чуть-чуть в сторону. Да. Ответ. Э, попробую сформулировать чуть-чуть иначе. Э, одна из э, главных претензий Израилю ⁇ это заявление из серии. Вы смотрите, сколько теряют ваши враги э, и сколько теряете вы. Сколько у них убитых и сколько у вас убитых, сколько у них раненых и сколько у вас раненых, сколько разрушена у них там инфраструктура и сколько у вас. Соответственно, это несопоставимые вещи, и поэтому вы виноваты, а они жертвы. Да? Ну, я полагаю, мне не нужно будет вам, коллеги, рассказывать, что нам не за, не за что извиняться за то, что у нас потери меньше. Правда? Мы не должны, так сказать, чувствовать себя за это виноватыми. Соответственно, понятно, что Израиль располагает много лет, вкладывал средства в многоуровневую систему ПВО от космических систем до тех, которые в состоянии сбивать тактические какие-то там ракеты, минометные снаряды и так далее и тому подобное. Но Хизбала – это довольно сложная конструкция. Это, в принципе, она воспринимается как террористическая группировка, но от образа этих самых бородатых боевиков в сандалях с инструментами в руках, наскоро переделанных под военные устройства из водопроводных труб, это все мы должны давно отказаться. Это хорошо обученный, подготовленный, прекрасно снабженный, смазанный, великолепно финансируемый корпус, целый, так сказать, армейский корпус, по сути дела, который обучен воевать как в конвенциональных войнах, так и в партизанских, как атаковать, так и защищаться. Поэтому для того, чтобы все это закончилось, обстрелы израильской территории, нужно вывести из строя минимум две трети руководства этой организации, и минимум половину боевиков, возможностей и инфраструктуры Хизбаллы. А у них она есть, скажем, у них порядка 150 тысяч ракет разного радиуса действия несколько сот тех, которые могут покрыть всю территорию Израиля, до тысячи тех, которые, то, что мы называем, тактические среднего радиуса действия ракеты, и вот более 100 тысяч ракет, которые на короткие дистанции. Последнее невозможно ликвидировать безназемные операции, об этом сейчас идет речь, что нужно делать. Но Алцагал сейчас занимается тем, что постепенно, так сказать, выкапывает, уничтожает точечно командиров самого высокого ранга и одновременно готовит позиции, уничтожая э, огневые точки, позиции боевиков, склады, э, центры накопления и так далее и тому подобное. Проблема, это последнее, что хотел сказать, отвечая на ваш первый вопрос, э, проблема заключается в том, что все это плотно упаковано в гражданскую застройку. Э, и разделить боев позиции, так, как и в Газе, от э, э, то, что жилых кварталов невозможно. Тем более, что невозможно разделить гражданское население и боевиков. Это, как правило, одно и то же. Прежде всего, в шиитских районах. Я заболтался, извините. Все окей. Все хорошо. У нас еще есть время. А кто-то когда-либо обращался, вот, да, мы часто... А, все. Бачите, забув А, вибачте, зі хтось колись а, на якомусь етапі історичному додайте нам цієї інформації, цікаво буде почути. І ви зрозумієте, чому я запитую про це? Бо нам постійно кажуть: перестаньте ескалювати, ескалація, ескалація заважається слово підтримувати активнішу Україну. А хтось звертався там до Хезболи, не знаю, Хамаса. Не ескалюйте, перестаньте. Давайте все будемо робити для того, аби зменшувати ескалацію. Потрібно, аби менше людей гинуло. Тому ескалація еск... Я можу десятки разів це слово повторювати. А, якось це діє на терористів, Зіїв? Е, ну, як вам сказати. Є е, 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 у нас такий мем, є да, що давить на Ізраїль легко і, легко і просто, і приємно. Израильтяне же не будут устраивать теракты в шарле эбдо правда, в Париже. Израильтяне не пойдут на насильственные демонстрации в Нью-Йорке. Израильтяне же не будут, то, что называется, угрожать общественным деятелям на Западе. А вот террористы, они же не от хорошей жизни. Вы же понимаете, вот если бы не колониализм Запада, если бы не Израиль колониальная держава на Ближнем Востоке, если бы не эти жестоковые евреи, то, соответственно, все же было бы хорошо. вот если бы взяли и утопили в Средиземном море, все было бы тихо. А так вы тут настаиваете на своем суверенитете, на своем национальном государстве, на своем праве жить на своей земле. Нехорошо, израильтяне, правда? Вот. Соответственно, вот это вот настроение, которое действует в определенных радикально-прогрессивских, иногда ультраправых, но меньше, в основном радикально левых кругах в странах Запада. Это влияет, бывает, на правительство э, тех или иных стран. При этом они все прекрасно понимают, кто хороший парень, кто плохой. Но, понимаете, это есть, слава богу, и есть вяжки демократии, что прислушивается к общественному мнению. Да? Понятно, что диктаторам намного проще принимать решения, не обращая внимания на свой народ. Но это вот, э, вот так вот и живем. А что делать? Як, що робити? Ізраїль це яскраво демонструє. Випалювати. Підривати. Ну, окей, офіційно не підтвердив Ізраїль, тому не можу стверджувати. Брати приклад з тих, хто підірвав мобільні телефони, пейджери, не знаю, проводити такі спецоперації. Випалювати на комірні. Нас Ліхтенштейна і авіація Монако, Ми знаємо, хто це. Спасибі вам за ваш час, до зустрічі.